Всем привет! Сейчас вечер, а на вечер у меня были планы сходить в лес на лыжах покататься. Вот. Ну вот, собственно, я в лесу. Сейчас уже солнце заходит. Скоро оно совсем зайдет. Вот закат. И у меня планы прокатиться, показать вам лес, с которым я рядом живу. Покажу природу. Ну а вечером, когда уже совсем стемнеет, у меня были планы посидеть у костра. Так что всем до скорой встречи у костра. Стадион Политехник, на который я в прошлый раз не смог добраться. Вот такой стадион. Там народ в футбол играет. Тут катаются, ходят, отдыхают люди. Тренируются летом. Вон на тех турниках народ занимается физической культурой. Ну вот, разжег я костер, как и обещал. Все дрова с собой взял. Костер развел в безопасном месте, недалеко от леса. В лесу специально не стал разводить. Ну, мало ли чего. Вот. Вот такая вот красота. Костерок на природе — это классно. Красивый закат в завершение вечера. И красивый костер. Тут очень красиво. Высокий берег над рекой. И как бы сосен мало. И вон на том мысе я развел небольшой костер, у которого сижу и греюсь.